И всем привет! Я Саша. Это мой пес Арчик. Это чихуахуа, ему 1,5 года. Тихо, малыш, держись. Это мой чихуахуа, ему 1,5 года. Дата его рождения 23 марта. Сегодня, короче, я сделала обзор на то, что он умеет. Не на все, конечно, команды, но давайте попробуем. Это мое первое видео на канале. Кстати, у меня сегодня папа уезжает в Питер, я тогда в Белгороде. Ну ладно. Я достаю вот такой вот бокс с вкусняшками. Сегодня ходила, покупала специально контейнер. Выбрала вот такой вот контейнер с крышечкой. Взяла и сыпала все вкусняшки. Сейчас покажу вам мини-обзорчик. Тут есть вот такие вот просто палочки мясные. Есть косточки мясные, есть косточки пошире. Есть легкое говяжье огромное с размером с его голову. Легкое говяжье сушеное, твердое. Есть легкое говяжье сушеное, мягкое. Вот. Потом еще есть вот такие вот снеки. Тоже. Фу, воняет теперь рука. Тоже он их ест. Давайте посмотрим. Первая вкусняшка. Покупаю я, можно и заказывать, и покупать. Вот легкая сушеная. Арчун, держи. Собака легко пережевывает. И, ну, короче, все окей. Тиму мальчик. Весь контейнер уже сожрался. Хочет сожрать уже весь контейнер. Нет, нельзя, фу. Вот так вот. Мини-обзорчик тоже опять на вот этот сейф. Вот можете сами посмотреть. Разные разновидности вкусняшек. Собака, которая сует нос. Да, малыш? Он до 3 килограмм. Вот такие вот огромные есть куски размером почти с его голову. Есть вот такие вот маленькие кусочки, которые просто размером с его нос. Они очень мягкие, их очень удобно жевать, и они очень дешевые. А это я мать чихуахуа, и это мой чиха-влог. Еще купила вот такие вот носки. Недавно ездила в Ленту. Тот, кто в Белгороде, все поймут. Это в Парке Победы. Сидеть. Молодец. Арчунь, сейчас лежать. Молодец. Арчик, дай лапу. Вот сюда, в кадр. Дай лапу. А еще раз, дай лапу. Молодец. Еще один кусочек, сейчас ты дожуешь. Это самые легкие команды, потому что я, чтобы вы понимали, держу камеру вот между ног, потому что... Да тихо, ты иди сюда. Арчик, да блин, иди из кадра. Подожди. Тихо. Голос. Голос. Еще. Еще. Дай лапу. Молодец. Это самые такие команды, которые, мне кажется, должна знать любая собака. Голос, тихо, сидеть, лежать, фуй ко мне. Ну давайте, допустим, фу, возьмем какой-нибудь, вот тут вот, какой-нибудь такой вот кусочек. Смотрите, кладем собаке, он видит, где это. Вот. Тут. Арчик, фу, нельзя, нельзя, нельзя. Можно. Вообще, эта команда, конечно, трэш. Я могу вот с таким куском даже попробовать. Ему такие огромные нельзя. Фу. Арчи, фу. Нельзя. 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 Ха-ха. Не забрал. Зато вот это, если я просто кидаю, можно. Он их просто съедает. Такая вот умная собака. Я показала только базу. Я закрываю контейнер. Вот такой вот контейнер с вкусняшками. Я убираю пока что на... Давайте я, в принципе, поясню за все. Да, я в 10 лет купила собаку. Я ее купила еще в 9 лет. У него даже так в паспорте, кстати, написано. Вот. Иди сюда.
Давайте расскажу. Это не все команды, которые знает Арчик. Конечно, это не все команды, потому что он еще знает Суслик, команду как Суслик, знает разные команды. Я показала команды, которые базовые, потому что остальные я и так между ног, держала телефон. Вот, понимаете, что я просто-напросто не могу никак... Я не знаю, как я подсниму, допустим, команду Суслик, чтобы еще это было все хорошо видно. И переснимать видео по 100 раз я, конечно же, не хочу. Да, я ленивый тюлень. И что? Это только, опять же говорю, 100-й раз. Это команды самые простые, которые удобно снимать. Это базовые элементы, которые, мне кажется, любая собака из мелких, из больших пород должна знать. Дальше собака должна знать команду. Ко мне это обязательная команда. Вот, чтобы отпускать собаку с поводка. Кстати, вот у меня футболка, вот, она слилась полностью. Просто вот так вот отойти. Не, вот так вот отойти. Просто. В общем, как-то так. Это мой первый чиха-влог. С вами была я, Саша. Моя собака Арчуня. Пожалуйста, поддержите мой первый влог, налайкайте видео, чтобы я поняла, что вам это интересно. И снимать ли мне вообще такие темы, потому что... У меня еще 3 кота, про них будет в следующем видео. Если тут наберете, ну, давайте 20 лайков. Даже 10, потому что я только начинаю снимать. Это был мой первый чиха-влог. Всем пока-пока. Подпишись, поставь лайк. Ну, всем пока-пока. Пиши комментарии. Снимать ли мне такое? Пока.